С социалки начинаем. Из местных бюджетов на прошлой неделе профинансировано 263 миллиона гривен на вторую половину зарплаты за май работникам бюджетной сферы. Таких у нас в области 208 тысяч сотрудников. А на прошлой неделе из госбюджета область получила 22 миллиона гривен на социальные выплаты малообеспеченным семьям. А таких на территории области проживает 178 тысяч. И на прошлой неделе в облдержадминистрации прошло большое совещание по оздоровлению детей. По состоянию на пятницу более 1300 детей уже оздоровились в прылыне а Всего мы оздоровим около 180, 188 тысяч детей в санаториях и лагерях детских области и всей страны. Инфраструктура. Мы продолжаем строить водоводы и решать задачу, которую поставил председатель Днепропетровской балдежи администрации Валентин Резниченко после выездных приемов, которых он проводит очень много и в этом году и проводил в прошлом. Я напомню, что у 70 тысяч жителей Днепропетровской области никогда в жизни не было воды Централизована, она к ним в дома и в жилище не поступала. В прошлом году мы решили эту проблему для 35 тысяч жителей. Сейчас решаем для оставшихся 35 до конца года должны это сделать. Мы заканчиваем реконструкцию водоводов в поселке Романково в Днепродзержинске и в городе Синельниково это порядка 50 тысяч человек, у которых раньше вода была по графику и была ненадлежащего качества. Кроме того, мы в мае начали реконструировать два водовода в Терновке и в Пятихатках. Это еще порядка 20 тысяч человек, у которых были проблемы с водой. На прошлой неделе с рабочим визитом в области побывал вице-премьер Кабинета министров Украины Геннадий Зубко, он же министр регионального развития. Он побывал на строительстве детского садика в Юбилейном. Это пятикорпусовое здание, соединенное переходами, в котором 220 деток 1 сентября уже пойдут в этот детский садик. Это самый современный детский садик из числа тех, которые есть. И он новый, свежий и правильно построенный. Кроме того, он посмотрел огромную модульную котельную, работающую на пилетах а на улице Космической, от которой запитаны четыре областных больницы. Что нам это дало? Во-первых, это снижение расходов по каждой из больниц на уровне примерно полумиллиона гривен в год. Во-вторых, это не использование российского газа. Это постоянная горячая вода в больницах и горячие батареи. И это еще а инвесторские деньги, то есть мы не тратили деньги областного бюджета, это инвестор построил сам, и теперь эта котельная продает гигакалории областным коммунальным закладам, а по тому тарифу, который национальная комиссия с регулирования соответствующего установила, этот тариф чуть ниже, чем у стандартных теплокоммунэнерго. Мы рассчитываем, что по такой же схеме, по, в рамках программы энергоэффективности мы пойдем по всей области, и, скорее всего, в ближайшее время по такой же схеме мы построим город Марганец, в котором большие проблемы с центральным газоснабжением, и огромные долги перед нафтогазом. Мы продолжаем капитально ремонтировать дороги, но во-первых нам осталось 5 дорог с прошлого года, которых мы обязали подрядчиков переделать за свой счет все ошибки, которыми были допущены. мы до конца июня это сделаем во вторых, мы постепенно идем по области и ремонтируем те дороги, которые планировали, чтобы каждый раз не рассказывать, где это находится. Мы сделали две вещи. Первое. На сайте администрации в самом верху за главной страницей есть большой горизонтальный баннер, щелкнув на который вы можете увидеть массу фотографий, которые обновляются каждый день. Мы попросили всех подрядчиков каждый день с объектов, на которых они производят ремонт, сбрасывать фотографии. И мы подписываем, где это находится, какая это дорога, какой степень не ремонт на ней, что изображено на фотографии и так далее. Кроме того, мы в прошлом году сделали с, на базе Киев Сити систему открытый бюджет, open budget. Это больше такая система для математических гиков, потому что она построена на цифрах, и там можно смотреть все траты госбюджета по каждой строчке. А в этом году мы пошли дальше. На базе open budget мы сделали на сайте облгосадминистрации карту Днепропетровской области, куда наносим все объекты, которые строятся за счет областного бюджета. По такой же точной схеме сейчас идет и город Днепропетровск, я думаю, что мы закончим примерно одновременно, и каждый житель области, ну, в принципе, всего мира, имеющий доступ к интернету, кликнув на карту, может посмотреть по каждому объекту, кто заказчик, сумма строительства, когда начато, когда будет закончено, кто делает технадзор, кто а, делал проект, что именно строится и какая сумма. И таким образом мы все дороги вывесим на этот сайт, и можно будет каждый день заходить и смотреть, где какая дорога ремонтируется, каким подрядчиком, на какую сумму. По пассажирским перевозкам. У нас 6 июня а, конкурс на два междугородних маршрута, подались пять компаний. На прошлой неделе наш департамент транспорта вместе с комиссией, состоящей из общественников, в том числе проверяли эти предприятия на предмет соответствия тех документов, которые они подали, реальному положению дел. Вообще нет претензий к одному из предприятий, это Zigfitm Это, наверное, наиболее адекватное предприятие из числа всех, которые работают на пригородных маршрутах. Они наиболее скрупулезно всегда работают с документами. По остальным четырем компаниям претензии есть, но это скорее такого нюансного характера. Там где-то запятую неправильно поставили, где-то еще что-то, каких-то серьезных нарушений мы не видим. Мы благодарны перевозчикам, потому что по сравнению с полгода назад, когда мы первые конкурсы в таком формате в открытом, в прямом эфире проводили, нарушений было гораздо больше. Все-таки работать с документами не научились. По системе прозора. На прошлой неделе в стенах облгосадминистрации прошел уже 38-й по счету семинар по системе Прозора, который мы проводим как для организаторов торговых числа государственных предприятий, которые нам подчиняются, так и для предпринимателей, бизнесменов в Днепропетровской области. Вот все началось 21 августа прошлого года, когда председатель Днепропетровского да, Валентин Резниченко издал распоряжение, обязывающее всех перейти на Прозора по допороговым торгам. Вот уже 38-й семинар, мы его проводили вместе с представителями министерств и общественной организацией «Громадский контроль» мы рассказали о, о системе Прозора 2.0, ее отличиях, что там улучшилось, и там есть, появились мелкие доработки, которые значительно облегчают процесс ведения торгов, как для устроителей торгов, так и для тех, кто в них принимает участие. Плюс Украина присоединилась к Всемирной ассоциации государственных закупок. Мы рассказали о возможностях, которые есть у предпринимателей. Там надо, правда, знать английский язык, так что вся область будет учить английский язык в год английского языка. Это здорово. А, про сайт Open Budget я вам сказал. На прошлой неделе мы открыли уличную экспозицию первого в Украине музея Ато. А, ну, наверное, мы бы предпочли открывать музеи достижений области, а не музеи с покореженной техникой. Вот. Но тем не менее это дань памяти всем тем, кто прошел эту войну, тем, кто там был, тем, кто там остался, тем, кто там есть и тем, кто еще туда попадет. Мы делали этот проект совместно с Днепропетровской облдежи администрации волонтерами. Мы благодарны всем, кто вложил туда частичку своей души. Приглашаем вас каждый день приходить смотреть на экспозицию. Она открыта с утра до вечера. Кроме того, по тому проекту, который есть у нас, мы рассчитываем, что до середины осени мы закончим внутреннюю экспозицию этого музея. Она будет состоять из уличной части и из того, что находится внутри музея. На выходных в метеоре прошли соревнования по плаванию среди демобилизованных атошников, в том числе людей с ограниченными физическими возможностями. Мы разыграли 13 комплектов медалей там, за первое, второе, третье место. Это идея, которая возникла у самих атошников демобилизованных, обалдент, даже администрация ее всячески поддержала. Я думаю, там речь о каких-то достижениях и рекордах мировых вести не стоит, но было очень весело, все пообщались, и это здорово, что есть повод собраться. А на прошлой неделе в облгосадминистрации состоялась встреча с известным всеукраинским блогерам Горький Лук. Мы продолжаем традицию э, проводить в облгосадминистрации администрации не только нудные совещания, к которым здесь исторически здания привыкло, но чтобы эти стены слышали и э, неформатных писателей, э, которые приезжают к нам с презентацией своей книги. Мы сейчас вышли на э, уровень где-то одна презентация в месяц, поэтому до конца лета еще три э, известных киевских блогера побывают в гостях в облгосадминистрации. администрации. Мы приглашаем всех желающих. Вот на встрече с Горьким Луком было более 300 человек. И о планах на следующую неделю. Два самых важных. Это первое в день защиты детей. Есть хорошая идея, которая родилась, когда дети приходили к нам в гос. администрацию на чай и питье с конфетами. Они выразили желание провести в день защиты детей квест на границе с Донецкой областью для детей Днепропетровской и Донецкой областей. Всего там будет участвовать более 300 деток. Понятно, что там победителей не будет победить дружба, но такой квест мы организуем и им в этом поможем. И вы помните, что две недели назад мы провели фестиваль «Песни народжены в АТО» и уже после фестиваля в комментариях на фейсбуке, была идея и от участников, и от зрителей о том, что давайте сделаем диск. Мы нашли студию, которая этот диск сделает. Мы сейчас собираем всех исполнителей. В течение пары месяцев мы этот диск запишем. Этот диск не для продажи. На сайте облгосадминистрации есть форма, которую можно заполнять. И диск все желающие получат бесплатно. Мы просто хотим понять, сколько их нужно там напечатать. Там тысячу, две, чтобы все желающие его получили. Собственно, у меня все. Готов ответить на ваши вопросы. Сергей Филиппов, 9 канал. По поводу карты среди солдаровок. Я правильно понял, эта карта уже готова? Я... Эта, карта, эта, эта, карта готова, сейчас на нее вносятся данные, там не только дороги, там вообще все объекты, которые строятся в области за счет областного бюджета. Условно, там Магдалиновки, детский садик, в котором идет какая-то реконструкция, он отображен на карте, вы на него клацаете мышкой, появляется всплывающее окно, где написано, кто подрядчик, кто заказчик, сумма строительства, когда начато, когда закончено. То есть это не только дороги, просто по дорогам больше всего вопросов, и для того, чтобы жители понимали области, на каких дорогах идет ремонт, то есть проще их отметить на карте, чтобы каждый мог там не звонить на горячую линию спрашивать, а вот у меня в районе, когда будет отремонтирована дорога. А мог зайти и саму эту информацию посмотреть. Кроме того, ну на самом деле, смотрите, областной бюджет, он же состоит из налогов, а налоги платят жители области, правда? Поэтому жители области должны иметь возможность в любое время дня и ночи понять, как этот бюджет расходуется. Вот если у нас есть одна платформа чисто циферная на базе Киев Смарт Сити и такая более карта выглядящая, что ли так, если можно сказать, то мы используем обе и даем всем желающим возможность следить за ходом работы. А где их можно посмотреть, эти оба информации? Открытый бюджет на сайте облгосадминистрации, вы заходите, там есть маленький баннер внизу, вы на него клацаете, там с графиками появляется, под доходом, по расходам можно степень детализации. Единственное, что система построена на Oracle и она работает под Google Chrome лучше всего, под Google Chrome и под Microsoft Safari. Не Safari, а Internet Explorer, простите. А по второй, по-моему, Сайт называется open budget dp.gov.ua. И вы на него заходите, там секундной задержкой получается карта, вы приближаете, и туда каждый день вносятся какие-то объекты. То есть вот я сейчас к вам шел, я смотрел там по больнице Мечникова, несколько работ ведется, вы клацайте, можете это все увидеть это кто разработал? Администрация или вы подключили? Нет, это не администрация, это есть, как всегда, в области после революции появилось огромное количество волонтеров, которые разрабатывают какие-то программные продукты и предлагают их государству. Мы, когда запускали Киев Smart City, опять же, в социальных сетях, в комментариях кто-то написал, вот посмотрите, у нас есть такой продукт. Мы начали изучать, несколько городов действительно начали с ним работать, ну Львов, в частности, первый, а подсоединился Днепропетров с помощью Яники Мирила. Мы подсоединились сюда без Яники Мирила, мы подумали, что красивых женщин на области администрации хватает и так сами справимся и собственно все теперь работаем. Она говорит, что с марта месяца она никак не может получить специальные выплаты. Потому что миграционная служба, они подтверждают, ну, что не забирают какие-то документы, которые можно передать Давайте на мои телефоны разберемся. Что у нас, в принципе, она говорит, что с декабря месяца форма, по которой им оформляли социальную помощь, уже как бы недействительна. Не, я не думаю, что она недействительна. Скорее всего, это там самоуправство отдельно взятого чиновника, либо, как всегда, плохо прописанный закон, когда нужно вот, переселенец приехал из Луганской, из Донецкой области, у него начинают спрашивать какие-то документы, которые Находятся там в Луганске или в Донецке. То есть ему нужно туда вернуться, чего он делать не хочет. Да он... вот... Ну, это, это это рабочий момент. Давайте нам мобильный телефон и разберемся, это не есть проблема. У нас день в городской области нет проблем с. Нет, смотрите, проблемы есть всегда, точно так же, как с субсидиями. Вот мы их назначаем очень много. Есть какой-то процент людей, которые неправильно оформляют документы. Либо чиновник, который принимает документы, ему кажется, что что-то оформлено неправильно, он отклоняет, потом люди обращаются еще раз через жалобу, оформляют правильно. То есть, это есть рабочий процесс. Если есть жалобы, давайте нам и будем разбираться. Это наша работа. несколько месяцев назад было переведено из областного подчинения в городское. Люди жалуются на то, что не выплачивают зарплату больше полугода. Нет, смотрите, коммунальное предприятие метро будет строено и было городским изначально. Мы с области на город переводили весь земельно-имущественный комплекс, который принадлежит ну, к такому условному понятию метро. Вот вся земля, все строения, которые там есть, мы упаковали, завернули в коробочку, повесили туда ленточку и передали в город. Это коммунальное предприятие города, а к области оно не имеет никакого отношения. Кроме того, оно всю жизнь финансировалось городом. Я думаю, что а, в силу того, что город долго жил без бюджета, действительно, без принятого, какие-то проблемы там могли быть, а сейчас бюджет действует, поэтому там задолженности быть не Должны. И касательно музея то, ну, что он открыт, да, с утра до вечера, вот охрана, насколько охраняемая это? Охраняемая, мы договорились с полицией, они выделяют людей, и либо мы возьмем штат, ну, там появятся охранники, плюс там закрываются ворота и будут стоять камеры и все. То есть антивандалические мероприятия мы проведем, чтобы не разобрали это все, конечно. Ну, пока камеры не оборудованы, да. Нет, камера не оборудована, пока там есть охрана, которая находится почти круглосуточно. А сейчас вопрос: просто она будет относиться к музею либо к какому-то коммунальному предприятию? Еще точнее по этой карте. Она недавно заработала. Я имею в виду не сама карта, а уже встретить по дорог Ну, во Львове она работает уже полгода. Этой карте больше года. Ее год назад сделали. Мы ждали, пока тестируют на каком-то регионе, чтобы понять, там, какие вылезут проблемы. А у нас она заработала три недели назад. Мы туда внесли первые данные.